У меня есть в шапке профиля запись вебинара «Детская психосоматика», потому что все-таки с детской психосоматикой как бы сама психосоматика заболевания одинаковая, восприятие как бы развернуто немножечко другое. Сейчас про детский кашель скажу. Смотрите, когда мы говорим про постоянном или периодическом кашле, то вот слово «кашель», вот чтобы было понятно, просто это прям моя тема, это все, с чего у меня началась психосоматика, разбор с психосоматикой, замените слово «кашель» на слово «лай». Активные бронхиты с постоянным кашлем у детей – это когда родители не воспринимают своего ребенка таким, какой он есть. То есть у родителей есть образ, который они видят в своем ребенке. И у ребенка